Выгодно покупать автомобили Рено в Нефтекамске. Террамобил на Янаульской 1А. Щебенка в ямах на Социалистической 38 появилась впервые за долгие годы. Это стало возможным после обхода дворов городскими чиновниками во главе с руководителем администрации. Тогда, прогуливаясь по внутриквартальным проездам, выявили немало болевых точек. В основном они касались благоустройства дорог и детских площадок. Работы по устранению недостатков взяли на себя управляющие компании домов, возле которых обнаружены недочеты. Проводятся сегодня работы, которые выполняются достаточно быстро и не требуют больших вложений. Это вот именно сейчас делается. В основном это уборка прилегающих территорий, где были замечания какие-то сделаны, и завоз чернозема по заявкам жителей. Эти работы выполняются в среднем за 3 рабочих дня. Есть, конечно, там и работы, которые носят более долгосрочный характер, например, установка детского оборудования или по видеонаблюдению. У нас один был такой момент, там у нас срок установлен до 1 июля, потому что это требует проработки и финансовой, и найти надо будет поставщика, то есть вопрос долгосрочный. Работа только началась, большую ее часть выполнят летом. Причем проводиться ремонт будет не только по результатам обхода дворов сотрудниками администрации. Представитель управляющей компании также реагирует на обращение на сайте «Дорожный эксперт». Сегодня там можно не только отметить местонахождение ямы на карте города, но и прикрепить ее фото. В результате всего этого ямочный ремонт назначен более чем в 100 городских дворах. В 68 уже удалось провести первые работы. При ямочном ремонте мы заделываем глубокие ямы, которые представляют для автомашин. Это в первую очередь повреждение автомашин, когда в основном это страдают машины с низкой посадкой. Они задевают свои машины и получают повреждения. И в вторую очередь это во избежание несчастных случаев с жителями, которые в темное время суток могут попасть на эти ямы. Отметим, что работы по устранению ям в городских дворах производятся только в том случае, если на счету дома положительный баланс. Это непременное условие как для появления нового асфальта, так и других благ, которые необходимы местным жителям. Речь о видеонаблюдении, улучшении освещения и не только. Коммунальщики заверили, некоторые пункты будут выполнены в кратчайший 2-недельный срок. Более трудоемкие работы реализуют в течение 1,5 месяцев. Лариса Миронова, Валерий Зазулин. Информационная программа «Время новостей».